Ну, это уж такая картинка. Я раньше показывал президента, теперь показываю Дану Борисовну. Видите, она страдала от жуткого сухого лающего кашля, обсуждалась, тем опять подчеркивается, это как бы проблема лечения кашля. Патофизиология, она достаточно сложна, может быть, для понимания, особенно когда мы обсуждаем нейральные механизмы кашля, это кашлевые рецепторы, нервы, да, модуляция центральной нервной системы, а потом уж проблемы с тем, что во время этого кашля возникает поток достаточно сильный воздуха, повышается внутрибрюшное давление, внутригрудное давление. По кашлевому гиперчувствительному синдрому он в 2014 году опубликован, там было много вопросов, задавали 104 эксперта и 14 стран, они дали вот определение гиперчувствительного кашлевого синдрома, и Светлана Юрьевна об этом будет говорить, а так это определяет все, и развитие хронического кашля при применении ингибиторов АПФ, синусит, заболевания легких, ГЭРБ, эозинофильные заболевания. И я уже вчера говорил, здесь проблема сенсорной нейронной активации и вот центральные нейронные изменения при кашле, которые проводятся изучение с помощью позитронной рентгенской томографии. И тема очень непростая, потому что эти центры связаны с болью, связаны с теми центрами, которые отвечают за тревогу. Это очень сложная такая концепция, о которой мы будем говорить. И, наконец, тоже я показал, что университет города Халл в Англии, они вот создали такой вопросник. Я тоже демонстрировал вчера вот эти слайды, которые показывают, что этот вопросник переведен на многие языки, Испании, Дании, Франции, но у нас, к сожалению, этот вопросник не переведен, мы вот сами перевели, тут нужна валидизация, потому что действительно это определяет помощь врачу для оценки гиперчувствительного кашлевого кашля. Но посмотрите, кашель у стариков. Я планировал провести сегодня, сделать доклад по возраста кашля у детей, у взрослых, у стариков, но не получилось. Тема очень актуальна и важна. Вот кашель у женщин, Ирина Львовна будет рассказывать, потому что у них гипочувствительный кашлевой рефлекс, отсюда проблемы с развитием аспирационных пневмоний. Очень много различных приемов для стариков, пожилых, которые должны усиливать вот этот кашлевой рефлекс, лекарств, препаратов. Это определенно очень большая тема. Мы говорим о это гипочувствительный кашлевой, гипочувствительный восприятие, и поэтому здесь я его называл тогда ленивый кашель у стариков, ленивый кашель. Их надо заставлять кашель, протусивной терапии и прочее. Но гипочувствительный вот этот рефлекс. И когда проводят статистику и определяют возраст, да, показывают, что 80-89 лет кашля мало. За 80 лет, да, если, допустим, 60 много, по эпидемиологии кашля, но уже с возрастом частота кашля уменьшается, ну, исключая там раки, застойный ингибитор АПФ и прочее, прочее. Алгоритмов кашля много, диагностики кашля много, я покажу старый, простой, потому что он действительно такой очень удобный для применения. Я его показывал, что вначале надо спросить, принимает ли пациент ингибитор АПФ, потом симптомы ГЭРБ, синусита и бронхиальной астмы. Это серьезная тема. Можно только одни слайды показывать, но чего у нас нет? Нет у нас инструментов для измерения кашля, нет инструментов и объективного контроля кашля, и нет у нас, в общем-то, капсаицина, который позволяет определить кашлевой рефлекс. Ну, обычно мы используем либо разные вопросники, да, либо визуально-аналоговую шкалу. Вот один из вопросников, самый последний, он опубликован в журнале ЧЕСТ, видите, здесь и смайлики, здесь и лестница, здесь и тяжелый, и не тяжелый кашель. Ну, они все обычно как бы похожи, все эти инструменты. Но здесь смайлики сейчас можно рисовать уже при всех заболеваниях, определять легкие, нет кашля или тяжелый грустный кашель, там даже слезы показались. Это вот алгоритм острого кашля. Я не буду подробно останавливаться, я вчера об этом говорил, здесь опять красные флаги, те заболевания, которые надо исключить у пациентов, это рак, туберкулез, другие какие-то проблемы, гепатический легочный фиброз, сердечно-легочный недостаток застойный и прочее, прочее. Вот столько авторов тоже я демонстрировал, они участвовали в создании этих алгоритмов, где и подострый, и хронический кашель, ну, на них я останавливаться не буду. Итак, подострый кашель. Действительно, на одном из первых мест это, в общем-то, коклюш взрослых, когда пара коклюш определяет развитие этого расстройства. Ну, здесь вот картинка показывает, как течет это заболевание. Видите, до более 9 недель, пустообразный, судорожный, лающий кашель. Но
Есть работы, в которых просто сравнение, как коклюш у взрослых, коклюш у детей. Конечно, у детей более выражены клинические проявления, там рвота взрослых отсутствует, синкопальное состояние взрослых тоже достаточно редко. Но надо единственное об этом помнить, что может протекать в легкой форме этот кашель, в легкой форме. Вот, и даже у тех взрослых, которые вакцинированы коклюшной вакциной. Ну и потом выздоровление, он сам исчезает, и действительно любой кашель, и острый, и подострый, хронический, самопроизвольное излечение, как бы все возможно. Ну вот слайд, на котором я вчера останавливался, сегодня еще раз поговорю, потому что у меня с моими коллегами бывают вопросы. Итак, хронический кашель, ординарный и обычный, хобу, бронхит, бронхиальная астма, не всегда, здесь кашлевой вариант, фарингиты, вот чаще всего влажный. А беспокоящий, который требует лечения, с которым пациент приходит к врачу, чаще сухой, потому что действительно кашель при применении ингибиторов АПФ сухой, ГЭРБ чаще всего сухой, кашель, кашлевой вариант бронхиальной астмы тоже, психогенный, идиопатит, чаще всего сухой кашель он встречает проблему. Вот диагноз пациентов, которые были обследованы в госпитальной кашлевой клинике Хамертон. Вот видите, хронический кашель при нормальной рентгенографии грудной клетки. Простой систематический подход и представлен эти исследования. Видите, на первом астма, ГЭРБ, ингибитор АПФ, постинфекционный, курение, хоб, ну и потом же опухоли, бронхостазы и идиопатический кашель 31 и спонтанно проходит, 16% персистирует 15%. Видите, первые места занимает опять эта тройка: астма, ГЭРБ и применение ингибиторов АПФ. Таких работ очень много. Это определенная тема, может быть, нам когда-то провести более серьезный, расширенный разбор. И первый вопрос, эпидемиологию кашля показать. Эпидемиологию кашля очень интересно. Ну, синдром кашля верхних дыхательных путей, тема и лор-врачей, и терапевтов. Ну, раньше называли постназальный затек. Кстати, за рубежом тоже считают, что это более удобное определение. Причины разные. Здесь синуситы любые. И беременности, и профессиональные, аллергические, и инфекционные, всякие. Ну, лечение антигистаминные, сосудосуживающие, и назальные кортикостероиды. Гастрофагальная болезнь, гастрофагаль требует особого подхода. Очень сложный, когда не кислотный кашель, может быть, единственным симптомом, сочетается с бронхиальной астмой и с другими заболеваниями. Очень серьезные вопросы терапии. Я считаю, что это одна из самых нерешенных проблем. Одна из самых нерешенных проблем, наряду с кашлевым вариантом бронхиальной астмы. И, наконец, астма. Мы говорим, анализировались вчера свистящий хрип, одышку, заложен в груди кашель. Я пробегусь по хрипам чуть-чуть. Да, дыхательные звуки считаются биомаркер бронхиальной астмы. И здесь очень сложное взаимоотношение. Кашель, свистящие хрипы. Есть свистящие хрипы, есть кашель, есть свистящие хрипы или нет. Это вот серьезные такие протоколы, исследования. Вот вчера я показывал это моего коллеги. Да, коллекция стетоскопов. Вот Ланерка, который занимается электронной аускультацией. Я вчера тоже показывал вот эти современные электронные устройства Airsonia для мониторирования хрипов, объективной оценки хрипов у больных бронхиальной астмой. Такие же устройства, в общем-то, они пытаются создать для оценки кашля пациентов. И поэтому заболевания, с которыми необходимо дифференцировать астму, синдром хронического кашля, гипервентиляционный синдром дисфункции связок, опять ГЭРБ, риниты, а потом уже заболевания сердца, легочный фиброз и прочее. Видите, на первом месте это рекомендация Российского респираторного общества синдром хронического кашля. Медицинский детектив, да, очень серьезно. Но посмотрите, это я вчера тоже демонстрировал дневник больных с бронхиальной астмой. Все 11 пунктов. Я не буду это все вам перечитывать, ведь кашель такой невозможно говорить, не дает покоя ни днем, ни ночью, лежать невозможно, бьет кашель, лишь полусидя, надрываешься от кашля, мокрота перестает отходить и прочее. Это действительно серьезная проблема, и вот сохранена орфография данной пациентки, ну, много проблем с лечением. Теперь остановимся на кашель и при астме. Это слайд из Парижа. Там был симпозиум, с Ириной Львовной мы там находились, и определенный и был доклад кашель при астме. Видите, астма характеризуется кашлем, хрипом, стеснением груди, прерывистым дыханием. Да? Однако, несмотря на эффективные методы лечения, нацеленные на каждый компонент астмы, многие пациенты имеют плохой контроль, среди которых кашель является наиболее рефрактерным и актуальным. Поэтому японцы выделяют, и Алан Моррис, кстати, выделяет астму, когда кашель является
ведущим симптомом. Там и другие, но кашель является ведущим симптомом. То есть это не голый кашель, но есть симптом, но кашель является основным. И здесь вопросы о синдроме кашлевой гиперчувствительности, да, присутствует, да, является актуальным. И все это проявление нейронной дисфункции. Как лечить? Гормон в основном неэффективный. Длительно действующий антагонист мускулярный рецептор тиотропии. Сейчас вот тоже акцент на тиотропию при лечении доминирующего симптома кашля у больных с бронхиальной астмой. Не только тяжелая астма, но вот это, об этом, видите, работа 2018 года. Ну, термопластик никто не будет, наверное, использовать. 2018 года. И видите, тиотропия, длительно действующий антагонист мускулярного рецептора, улучшает функцию легких, и самое главное, вот, и в эксперименте были исследования, уменьшает капсаицин ассоциированный кашель. То есть считает, что он может изменять чувствительность кашля. Поэтому эти препараты, они необходимы. Я показываю вот тот тиотропий, который у нас нынче, так сказать, появился на рынке российский. Действительно, в показании видите обструктивность легких, но препарат, который может использоваться, ингаляторы и при лечении хронического кашля у больных бронхиальной астмой. И протропипромид тоже самое, достаточно эффективное средство, может применяться при бронхиальной астме, когда доминирующим симптомом является кашель. А вот эозинофильные заболевания, атопический кашель, кашлевой вариант бронхиальной астмы и неастматический эозинофильный бронхит. Вчера мы подробно об этом говорили, но еще раз подчеркиваю, что кашлевой вариант бронхиальной астмы ставить очень сложно. Этот диагноз. Проще всего неастматический эозинофильный бронхит, кашель плюс эозинофилы. Просто ставить атопический кашель, когда есть кашель в анамнезе или какие-то признаки атопии. А кашлевой вариант бронхиальной астмы – это сложная ситуация, гиперактивность, хрипа есть, нет. В общем, очень сложная диагностика. Вот английский журнал New England Journal, показан эозинофильный бронхит, болеют все женщины, выраженный кашлевой синдром. Оказалось у него эозинофилия, мокрота, вот определить эти изменения, слева то лечение, справа после лечения ингаляции ингаляционных глюкокортикостероидных препаратов привели к хорошему эффекту. И, наконец, я часто показываю, потому что кто-то видел, кто-то не видел, сейчас вот такая работа вышла в 2017 году, синдром астмы плюс. Синдром астмы плюс, сочетание астмы, дисфункциональным дыханием и дисфункции вокальных хорд. И я всегда вот показываю тоже, чтобы ссылаться на центр опять в Израиле, что много пациентов с астмой, у которых ее нет. То есть есть стоит диагноз, а на самом деле ее нет. И проблема это дисфункция вокальных хорд. Очень серьезно. Мы сейчас стали много этим заниматься. Видимо, таких больных может сочетаться с бронхиальной астмой. То есть когда при вдохе в норме, видите, голосовые связки открываются, а здесь при вдохе, наоборот, они прикрываются, и появляется свист, хрипы, явление стритера, степень тяжести может быть самая разная, но кашель тоже присутствует и является одним из ведущих синдромов дисфункции вокальных хорд. Посмотрите, работы очень много, но я бы хотел обратить ваше внимание, что это может и сочетаться с бронхиальной астмой, и может быть как проявление чисто, в общем-то, дисфункции заболевания. И не только лор-врач, но и терапевт может ставить, потому что там у спортсменов серьезная, это вопрос тоже мне попросили выступить с этой темой. У детей очень серьезная проблема. И, в общем-то, у астматиков. Ну и вот, наконец, лекарство, я показываю, которое вызывает кашель. Я специально не перевожу, потому что здесь видите те ситуации, которые связаны с развитием диффузных заболеваний, интерстициальных легочных заболеваний, амиодарон, нитрофураны, ингибитор АПФ, бета-блокаторы, аспирин, антагонисты кальция. И вот муколитики я всегда показываю, что, в общем-то, важно знать, что при этой ситуации необузданное применение бронхолитиков может вызывать развитие кашлевого синдрома и неоправданно длительной речи. Допустим, таких пациентов много. Подчеркиваю, ингибитор АПФ. И вчера я разговаривал с доктором, маму я консультировал. Знаете, кашель, связанный с ингибитором АПФ, 5 лет. 5 лет она мучилась, 5 лет она страдала, 5 лет она лечилась. И стоило, в общем, достаточно усилий, чтобы отменить ингибитор АПФ, назначить валсартан, и все, жизнь, в общем-то, она стала совсем другой. То есть резко менялось качество жизни, у родственников особенно. Хотя дочь у нее врач. Вот вчера я здесь ее встретил, вот обсуждали. Я напиши, пожалуйста, я буду в следующий раз демонстрировать этот клинический пример. А вот я не могла приехать в Рязань, это обучение. Кашель днем и ночью. 5 лет. 5 лет. Ну, может быть, в Москве этого и не бывает. И вот кашель, он имеет некоторые особенности. Видите, начинает через 1-2 недели.
но может появляться и после 6 месяцев от начала терапии. Потому что некоторые говорят, я уже давно принимаю, мне кажется, нет. Но респираторной вирусной инфекции может инициировать развитие икопатенного кашля, то есть меняет чувствительность. Женщина страдает чаще, чем мужчины, да и не курящие. Тоже об этом будет Ирина Львовна сегодня говорит. Кашель у женщин очень серьезная и важная проблема. Обычно проходит через неделю после прекращения препаратов, но может разрешаться и через месяц. То есть, что кашель прекратился прием, завтра он у вас все равно останется. Может даже месяц тянуться вот этот хвостик кашля, связанный с ингибиторной АП. Встречает чаще у больных бронхиолиз, но иногда сопровождается, не чаще встречается у больных бронхиальный наступ, это очень важно, но иногда сопровождается обструкция. Это вот змея Джирараки, да, из которой сделали впервые каптоприл, живет в сельте Амазонки. Студенты нас спрашивают, где Амазонка течет, иногда они не отвечают на это вопрос. Ну и непонятная, сложная тема, сложно много о нем говорить об этой природе, но когда ничего не получается, мы не нашли ни ипотена, не нашли ни астмы, не нашли ни рефлюксной болезни, других причин, но считают, вот бывает такой необъяснимый кашель, и вот это руководство, которое вы можете почитать, посмотрите, какие организации создавали этот гайдлайнс. Американская академия отоларингологов, Американская ассоциация респираторной медицины, Американская таракальная, ирландцы и Австралия. Австралия, кстати, тоже очень много занимается проблемой кашля. Теперь вот любимая тема Андрея Алексеевича, кашель — две стороны одной медали. Терапия, которая повышает кашель, протуссивная, и антитуссивная кашель. То есть протуссивная и антитуссивная терапия. Сухой кашель надо противокашлевые препараты, влажный, тогда мы, в общем-то, назначаем протуссивную терапию. Ну вот моя тоже картинка, я показываю всегда мукорегуляторы, индомитоцин, макролиды, тоже те антихолинергические препараты, о котором я говорил и показывал. Ну, дарназальфа — это тогда, когда пластический бронхит может быть, ну, в основном это муковисцидоз, понятно. И препараты, улучшающие легочный клиренс, бронходилататор, здесь они как бы раскрывают вот бутылочка в пробке, считается буфор, бронхи расширяются, и здесь может быть такой выраженный, в общем-то, улучшение экспекторации макрофага. Вот он писал, я демонстрировал эту книгу, Вотчела, это издание второе, к сожалению, не только фармакологи, но и мы, терапевты, несколько сот лет применяющих откармливающих средств, не можем сказать, как их делить, как они действуют, какой из них лучше. Применение в остром случае всякий откармливающий будет прекрасно, сухой кашель с царанием облегчает. То есть вот здесь его раздел лечения заболеваний системы дыхания, он анализирует все эти проблемы, но еще раз подчеркиваю, очень много. Они занимались откармливающим препаратом в свое время. Клиника Вотчела Бориса Евгеньевича, родился в 1985 году, вот, юбилеи были его. И протуссивная терапия я тоже показывал на конференции по кашлю ряд слайдов, потому что действительно протуссивный маневр, активная дыхательная техника, постуральная дыра, дренаж, управляемый кашель. Есть много самых-самых устройств. И тема очень интересная для врачей, очень интересная. Я вот всегда показываю вот эту картинку. 100 лет этому слайду. Это постуральный дренаж США, 1917 год. Посмотрите, постуральный дренаж, 2017 год. Вот в моей библиотеке появилась другая книга «Физические упражнения как врачебный метод». Вот, пожалуйста, поколачивание. Это Швеция, машина Сандера для механического массажа поколачивания спины. Пожалуйста, это было 1895 год. Все это было. А вот еще картиночка. Пожалуйста, вибрация, да, это наш любимый Гурченко, на этом, помните, в любой фигурологе это ее там трясет, а это было все, пожалуйста, тоже 1895 год. Аппарат для сотрясения всего тела, верховая езда. Вот и все, понимаете, а вот они там дрыгались, и здесь это все было, а мы говорим, вот мы открыли, все это давным-давно известно. У меня еще есть, и потом хочу как-нибудь обзор старой литературы показать специально, обзор. И лечение какое было, и какие ингаляторы, паровые и прочее. Там это, в общем-то, может быть, если позволит мне, я такое могу провести. Да, вот по страницам старых медицинских книг. Вот. А стратегия хронического кашля, антитуссивной терапии, конечно, наша школа говорит, что необходимо
установить причину заболевания, установить периферические триггеры, а потом же возможно и центральный механизм применения противокашлевых и немедикаментозной терапии. Я не буду на немедикаментозной терапии останавливаться, я уже говорил, спич-терапия, очень много приемов и дыхательных, и йога, и акупунктура, и ароматерапия, и фитотерапия, очень много всяких методов, но их эффективность не доказана, хотя китайцы, они траву активно применяют. И вот больная тоже, которую я наблюдал, таких пациентов, вот сколько она лечилась, тоже мне принесла вот распечатку тех препаратов, которые она принимала, эффекта никакого не было. Вот все она это принимала, эффекта у нее не было, такой сложный, упорный, резистентный кашель у нее. И вот тоже классификация лекарственных препаратов, Андрей Алексеевич будет их показывать, из книжки вот тоже зарубежной, как говорится. И здесь вот препараты, которые утверждены как противокашлевые, и лекарственные препараты одобрены для других показаний, не одобрены как противокашлевые. Ну, это off-label use использование, тогда, когда они вроде не одобрены для лечения кашля. Их много, да, и центрального действия будут они применяться, вот периферического действия тиотропий, тиобрамин. И, наконец, вот когда мы говорим, что за последние годы не появился препарат, да, в принципе-то, но вот в России инновационные технологии, инновационный препарат для комплексного лечения кашля. Еще раз подчеркиваю, что действует на центральные и периферические звенья кашлевого рефлекса. Мы вот с Андреем Алексеевичем были в Шотландии, где вот создают эти антитела, потом их транспортируют в Челябинск, и там готовят эти препараты. Очень сложная технология кроликов, 600 кроликов, у них берут кровь и вот создают вот эти препараты. Таблетки для рассасывания по 1-2 таблетки в сутки. И вот у всех уже, наверное, опыт применения этих препаратов. Действительно, реально он работает. В первую очередь при постинфекционной каше, при остром кашле тоже работает этот препарат, потому что действует на центральное и периферическое звено кашлевого рефлекса. Были программы наблюдательные изучения рентгенолина в амбулаторном лечении кашля. Я их показывал, ведь сколько врачей участвовало, сколько пациентов участвовало в лечении этих пациентов. Но эффект наступал на 3-й день лечения. Я хочу сказать, что уже на 1-й день лечения, если попал в цель, может быть эффект. На 1-й день лечения. Вот. И действительно показывал эффективность применения при остром, подостром и при хроническом кашле тоже. Здесь измеряли по бальной шкале, да, и видите, это уменьшение в баллах было достаточно существенным. И устранение оксидативного компонента тоже присутствовало у таких пациентов. Это препарат, который работает при непродуктивном и продуктивном кашле. Ну, вот лечение необъяснимого, тоже я вчера демонстрировал, так называемая разговорная терапия, спич-терапия. Здесь пытаются применить гормональные препараты, как бы стреляют из пушки по воробьям, но в первую очередь там используют габапептин, ну а вот антагонисты медленно рецепторов, медленно потенциалов, нейромодуляторы их используют, но пока в клинику они не вошли. Психогенный кашель тоже демонстрировал. Кашель может вызывать и вызывает психологические расстройства. Ну вот иногда психологические проблемы ведут к кашлю. Это так называемый уже чистый голый психологический кашель. Возможно взаимоотношения, а возможно они и не связаны. То есть это тоже очень важная проблема выявления этих пациентов. И вот я вчера тоже говорил на словах, сейчас я показываю вот эту картинку. Холс, вот здесь, видите, написано персистирующий хронический кашель, да, и потом уже указано, что если он больше там 7 дней с температурой, надо обратиться к врачу в этой ситуации. То есть как бы вот это образовательные такие здесь тексты указаны, ну, сам просвет работает, но тем не менее ментол тоже много работы, уменьшает кашель. Теперь я всегда показывал американскую клинику, а это клиника в Мельбурне, клиника кашля, консультация, персистирующий кашель, консультации, и когда нет респираторной инфекции. Если респираторное вирус-заболевание, тогда в эту клинику не направляют, потому что в Австралии очень много занимается проблемой кашля, много руководства, взрослых, детей, и видите, такая клиника тоже там присутствует. И видите, здесь опять указаны, не знаю, там лазер загорится или нет, указано, какие заболевания: астма, рефлюкс, да, применение ингибиторов АПФ, опять парадоксальная дисфункция вокальных хорд, постназальный затек, слип-апноэ, тоже одна из важных причин кашля, надо будет об этом говорить.
вот, ну и курить. То есть основные заболевания, о которых мы говорили, то же самое, проблема, причина хронического кашля. И, в общем, специалист уже проводит лечение. Спасибо.